На Ленинградской улице, на Ленинградской аллее теперь будет стоять этот символ городу Ленинграду. В бетоне, металле и граните отпечатались метроном, разорванное кольцо и громкоговоритель. Своеобразные символы блокадного города. Так звук сирены раздался во время первой бомбежки. Над монументом трудились всего пару месяцев. Настолько был эмоциональный порыв. Эскиз автор проекта Сергей Боженко набросал буквально за несколько минут. Образ уже был в голове, оставалось только воплотить на бумаге. Создавали, как говорится, всем миром. Поддержали бизнесмены, все части конструировались рабочими на заводах. Люди всей душой откликнулись на идею возведения вот этого монумента. Всей душой. И это говорит о том, что этот монумент станет центром духовного, душевного общения. Этот памятник будут люди беречь. 27 января 44-го – это их День Победы. Так говорят сами жители города на Неве о снятии блокады. 872 дня трагедии. Те, кто выжил и дожил до наших дней, собираются несколько раз в год, чтобы почтить память тех, кого уже нет. Теперь, говорят, у них будет еще одно место встреч. 8 сентября у нас День памяти и скорби, начало блокады Ленинграда. И мы теперь, ленинградцы, будем именно здесь делать поминание нашим родным, близким, солдатам погибшим. Здесь будет у нас проводиться мероприятие. Чисто и опрятно здесь, на Ленинградской аллее, было не всегда. Вот так сквер выглядел ровно два года назад. По периметру были разбросаны сотни засохших гвоздик, которые возложили горожане 9 мая, георгиевские ленточки. Территория скорее напоминала заброшенный огород. Такое отношение к памяти тогда, мягко говоря, возмутило барнаульцев. Хотелось бы, чтобы занялись. Были посажены цветы, как-то украсили бы. Ну, чтобы глаз просто радовался, чтобы приятно было гулять. Но не знаю, с чем связано, пока все вот остается в таком виде, к сожалению. Теперь осталось добиться переезда магазина по продаже алкоголя, что открыт на Ленинградской улице, Ленинградской аллее, в паре метрах от символа блокадного Ленинграда. Вывеску уже победили. Кирилл Политов, Алексей Фризин. День с толком.